Пруды городские. 32 минуты первого ночи, соответственно. Наливают воду в пруд. Вот мои зужики. Вот мои зужики. Два бандита, Дана и Фил. Вот у нас лед еще не растаял. Надо погромче говорим, что вода шумит, наверное, не слышно. Лед не растаял. Но воду уже наливают. Вот эта вся конструкция, там ее толком не видно. Я попробую увеличить. Качество видео падает тогда, если я увеличиваю. Это поющий фонтан. Значит, у нас сейчас месяц апрель. И в мае будут уже открываться пруды, включаться музыка, настроят, сами проверят саму систему всю. И тогда и будет опять одна и та же песня. Ну, вернее, там ряд композиций. Я смотрю на изображение, не теряется ли качество. Композиции не меняются. Там плейлист, он характерно он просто прикладывается именно к движению самого фонтана. Фил, Дана, нельзя туда. Алло, алло, Дана, Фил, пошли. И под музыку, соответственно, они как будто пляшут, фонтаны. Филуша, пойдем. Дана уже бежит. Вон красный огонек, а Фил нет. Фил, вот он бежит. Синий огонек. Ты моя сладкая булочка. Ты моя сладкая булочка. Да что же изображение-то падает? Вот они. Ну, это, возможно, изображение падает, потому что прохладненько так довольно-таки. Но я бы не сказала, что прям сильно, катастрофически температура ночью падает. Нет. В общем, набирается бассейн пруда. Это первый пруд. Считается по счету. Есть еще второй и третий. Будет возможность, я засниму, когда уже они будут в рабочем состоянии. И первый, второй, и третий пруд. Конечно, лучше снимать, когда темно. Но когда день, видны другие вещи, например. Ну, посмотрим, какие видосики сделаю. Да, на Фил. Ну-ка, нельзя там ничего подбирать. Вот сейчас поближе к этим конструкциям подберусь. Подберусь. Светит луна. Угу. Светит луна. Луна. Вот. Не видно, конечно, ничего. Так по отблескам можно что-то понять. И то не очень. Тут только серединка наполнилась. Вот это центровой фонтан. Сейчас увеличу. Угу. Ну, для тех, кто здесь первый раз или там, допустим, в 10-й, будет по приколу послушать эти фонтаны и увидеть, как они пляшут. Мне это уже не впервые, поэтому интереса особого не вызывает. Фил, пойдем. Вот так вот. Купаться запрещено. Напряжение 380 вольт. Вот так. И никого нет. И хорошо. Потому что еще не очень тепло. Было бы тепло,
Тут, конечно, пачками выходили бы пьяные зомби. Я бы уже тогда не смогла бы ничего, никакое видео заснять, потому что я бы держала бы Дану и Фила под собой рядом. Как хорошо так погулять. Прекрасная тишина. Уши, правда, подмерзают. Еще в зимнем пуховике. Фиг заинтересовался, что я снимаю видео. Что ты там подобрал? Сейчас подойдем туда, к началу пруда. Камеру стараюсь держать максимально ровно. Насколько это выходит, сколько это получается. Пальчики-то подзамерзли. Без перчаток. Дана, пойдем, Котя, пойдем. Фил, хватит ломать деревья. Деревья не ломай. Ну ж маленькие палочки не надо целые бревна таскать. Данку перерос. Сильно перерос. До 1 мая этому будет 11 месяцев. Да, Фила. Да, Фила. Так вот время быстро летит. Так, ну, надо капюшончик надеть. Дана, ты что там застряла? А? Я вижу, ты что-то схомячила. Ну что, у меня еще есть перекись дома. Волью тебя в вагон. То потом начинается проблема с желудком. Что ты ела? Что ты ела? Что ты ела? Ну, когда я понюхаю тебя? Стоять. Так, особо не ощущаю никаких. Травку, наверное, щипала. Фу, фу. Фу. Так. Блин, трясется все. Отсвечивает. Не видно, наверное, ничего. Так. В прошлый раз я не видео снимала, в прошлый раз я делала стрим. Интернет падал. Постоянно прерывалась сеть, связь, интернет. Сейчас просто снимаю видео. Так будет проще. Фил, ты далеко не уходи. Пожалуйста, сейчас надо обойти с той стороны. Такая вот у нас статуя, так скажем. Композиция. Трубадур. Принцесса. Сейчас с другой стороны пойду. Так, тихо, спокойно. У вас тут игры начались. Вы уже чувствуете, что мы поедем домой. Начинаются игры. Так, там машины. Зужики. Зужики, там машины, Фил. Туда не ходим. Не, надо с другой стороны пойти. Вот. Красавцы. Как медведи в кустах. Тынь-тынь, тынь-тынь. Пошли на мост. Собаки, пошли на мост. Пошли на мост. Пошли на мост. Вот фонтанчик маленький есть. Сейчас к нему тоже подойдем. Он в виде ежика. Вот. Да его так и зовут, ежик. Сейчас подойдем поближе. Собаки, бабаки.
Ты как... Ой, северный олень. Прикольно, но очень интересный. В общем, ждите. Видео буду снимать. Надо будет подписаться и нажать на колокольчик, чтобы увидеть видео мои. Чтобы пришла вам оповещалочка, что у меня на канале новое видео. Вот. Чаще видеоролики снимать не могу пока, потому что совершенно нету памяти в телефоне. Но скоро будет. Буду заводить еще другой канал. Так, не сбейте меня. Кони. Кони. Не сбейте меня. Фил это любит на ноги налетать. Вот такой вот ежик. Хорошенький. Матненький. Миленький. Так, что там такое? А, это у вас игрище там. Игрище. Дана. Медведица. Рычит и орет. Ну, правильно, ее на рынке же нашли. Базарные бабы. А Фила нашли на заброшенных дачах. Совсем мелким. Когда я буду делать еще один канал дополнительный. Ой, палец надо убрать. У меня очень много материала, где я работала на приюте в Приморском крае. И там у меня очень много видео, фото. Буду делать ролики, монтировать, выкладывать на канал. Так что, чтобы быть в курсе событий моей творческой деятельности, подписывайтесь на канал на этот. Ну и в дальнейшем там уже и на другой. Подпишитесь. Пошли на мост. Зужики. Вы попали в тупик. В тупик. Так, где кто? Ну-ка, вылезли оттуда. Выходим. Вот той дорогой, которую вы зашли сюда. Смотришь. Фил молодец, сообразил. Так вот, Фила в заброшенных дачах нашли. Он маленький был такой. Он волчонок. Прям по повадкам. Дана, а ты что, не сообразила никак? Не можешь никак выйти? Фил, туда не надо лезть. Не надо. Дана, давай вылезай. Думай. Стоишь. Смотришь. Думай, как ты будешь вылезать туда. Дана. Ку-ку. Здрасте. Что? Не вздумай прыгнуть мне в пруд. Обойди. Фил, покажи ей дорогу. Помогай ей выбираться оттуда. Дана тупит, не может никак выбраться. Дана, обратно в дорогу. Ты что, не можешь найти? Здрасте. Что, замуровали демоны? Ты чё? Ну давай еще весь пруд обойди. В общем, ищи выход, Дана, не тупи. А, вот еще такой камушек покажу, где дети сидят. Фил, вызволяй свою сестру из заточения. Дана, во, здрасте. Не вздумай прыгнуть тут эти. Что пошла она в эти, как называется? Ой, как называется-то? Не фонтаны. Водопад. Здесь водопад. Дана, я не знаю, выбирайся как хочешь. Вон с той стороны под мостом выходи. Так, конструкция. Камушек, булыжник и дети. Блин, это надо снимать уже днем. Тогда буду снимать еще днем. Вспышка интересная. Ну-ка, вспышка. Включить. Ой, нет, ребята. Выключить. В общем, такие тут тити. Ну, почти не видно. В общем, это я уже буду днем тогда снимать. Погнали сюда. Бандиты. Сюда идем.
Дана, я так поняла, выбралась из заточения. Сейчас они уже в лес поскакали. Указатель. Что тут? Фонари прям глаз светит. Харбин, Санья. Где? Вот. Хабаровск. Да блин. Ну это тоже днем я буду снимать. Все равно, может, так интересно тоже будет. Так, Виктория. Ну-ка. Игата. Что такой вот указатель? Что тут написано? Города побратимы с городом Хабаровском. Да, так. Ну что? Такие интересные какие-то моменты надо снимать действительно днем, потому что не видно ночью ничего. Вот такой вот видосик. В общем, ребята, всем до встречи. До новой в эфире. Надеюсь, мне это видео загрузится, потому что оно может еще не загрузиться. Как не чистить телефон? Там просто уже забито до самой макушки. Ну, такие дела. Вот так. Дана, ты где там? Что ты мне плетешься там под ногами? Все. До встречи. Всех обнимашечки, целовашечки. Пока-пока.